Так, доброго ранку всем. <поздравляю>, Поздравляю вас с еврейским Новым Годом. Шестое тысячелетие у них. Рыбы съел, голову отчитался. Выставил в Инстаграме фотку семги. Ну, вкусная голова у них. <поздравляю> так захотелось голову съесть вообще. Так, ну что, там Дембеле дали золотой мяч. Ну, не знаю, такое я бы ему не давал бы. На заставке будет наша сейчас Европа стала исламистская. Скоро женщины будут все в хиджабах ходить, в паранжах. <coughs> я маму с Ямалем. Видите, к проституткам с порнохаба ездят, а маму водит такую в этом, сюртюке всю. Я считаю, так приехали в чужое государство, живите по, по законам государства. А по своим не надо жить. Аслам хвосты крутить нужно в аулах. Так, у нас женщин стринги в жопу. Да. Э, УПЛ. Прокомментирую УПЛ. Лигу 1, серию А. Э, Ла Лигу. Сегодня будет много Ла Лиги. И Лигу Европы. Завтра. Так, Шахтер Донец. Ну, Шахтер Донец невнятная команда. Накупили кучу игроков. Они ходят по полю. Тренер левый. Говорят, там ломает в раздевалке ногами всю атрибутику, но оно не играет. Игроки ходят по полю, на носу ковыряются. Если бы не вот этот Исаке, который забил хороший в девятку, крестовину снял паутину, так бы было бы ничья. И это не шахтер. Это не шахтер, кричали люди. Это не любовь, считали мы. Саруханов пил. Он же Саруханян. Ну, армяне часто меняют свои фамилии, чтобы косить ты что, Ты что, не русский. Так. <coughs> Динамо Киев Александрия. Игра была равна, играли два говна. Забил Брашко, который любит эту цветкову, к чеквиткову. <coughs> Делал прострел дальний. Потом вот этот активный был черненький. <coughs> что только пришел к этому. <coughs> с с Луминенса, ну, с Бразилии, ну Нигериис. Бихаленку дали пенальти, ну такое. Он рисовал его, но тот, блин, возле стопы так коснулся, что хочешь давай, хочешь не давай. Потом точно такое была ситуация Базиворот ворот. Яна Макиев тому дали красную ой, желтую за симуляцию. Но Булеса забил шикарный гол на первой минуте, он сам не ожидал Булеса был один из лидеров команды Александрии и Хусейн Туати благодаря индивидуальному мастерству раскрутил трех киевлян в и забил троечку 2-2 и еще был матч работники физкультуры они же те, что развивают пиво а пиво это зло и живчик, и живчик это зло. Там одни химикаты. Проиграли Карпатам Львов. Думал, борьба будет поплотнее. Но они быстро пропустили. Карпаты играли в простой примитивный футбол, но свои затолкали. Это навесы. Подчищали отскок и забили Бабогу. И этот затолкали рикошет с Ну, а проиграла как бы в одну калитку. Но Карпаты ничего не показывали. Упашка мне нравится, как он ходит по сам матюкается. Лесо такое попишу, порежу. Ну, э, сути в его игре никакой нет. Хорошо интервью дает этому. Э, Бойко, Б, Денису Бойко. А Бойко очень красивый, да, был бы бабой дал. Так. Я думаю, у Пашку заменят, просто ищут кандидата. Они хотели что-то дорогое. не играют, они играют говно. Марсель ПСЖ, шикарный матч был. Забитый был этот велодром. Этого удалили тренера, что тренировал Шахтер. Он говорят, он такой задрот, он задрачивает этими тактиками, можно с ума сойти. Я бы, если бы нанимал бы, ну, владел командой, то я бы итальянцев не нанимал. Но они задроты, ну, как тренера. Вообще ни о чем. Я смотрел передачу, в которой Ботен говорит, пришел в Билан играть и вечно орал, там бегал по полю. А он, где итальянский, не знал, когда Пирло подзывает того, кто знал хорошо английский, говорит, передай этому дурачку, пусть не орет, не бегает. Я вижу, куда отдавать, не надо орать. Или, говорит, мы его выживем с команды. Марсель быстро забил дурачка, ошибся вратарь этого ПСЖ этот, э, Шевалье его косяк стопудовый а потом играли в принципе сильно много моментов в воротах ПСЖ не сделал Марсей просто надежно сыграл по зонам и все наш э, за барный хотел сказать заужный сыграл хорошо они вышли в три защитника, Маркиня центр держал. За Барна играл хорошо, нравится его позиционное видение поля и чистый отбор. Он игрока вытесняет корпусом на ногах. Это очень хорошо. Но когда нужно возвращаться на свою позицию, он идет просто пешком. Я бы на месте Инрики сказал бы ему, что чудак, проснись, алло, ты в ПСЖ. Надо бежать, а он просто идет. Я хотел ему пирожки вынести, чтобы он кофе попил. Ну, он такой НЛО, он видно аутист, ему ничего в этой жизни не надо, кроме, я не знаю чего. Он даже футбол по телевизору не смотрит, а надо смотреть. Так, Наполе играл с Пизой, Пиза дала бой Наполе. И, в принципе, могли сравнять в итоге 3-2. Вышел на замену этот э, Лоренца Лука и забил в девятку ближнюю. Ну, Наполе лучше смотрелся, но Пиза все равно эм, бой дала. Так, в итоге. Таблица Франции. Монако на первом месте, ПСЖ на втором. Ну, выйдут, они будут опять чемпионами. Марсель 9 очей. Серия А. Таблица. Наполи на первом, Ювентус на втором, Милан на третьем. Рома на четвертом. Ну так. Рома как-то ненавязчиво, при этом я его не люблю как тренера, но 9 взяли свои. Но он орет как потерпевший, я бы уже инсульт получил. Так, сегодня Ла Лига. Эспаньо Валенсия. Ну, равный матч будет. Ну, Валенсия играет в говно. Я думаю, Эспаньол 2-1 выиграет. Эспаньол сейчас такая симпатичная команда. Атлетик Жирона. О, Суванат. 8 часов. Можно посмотреть. Буду смотреть. Рекомендую. Ванат. Витя Цыганков, он играть не уможет, потому что он за ногами не следит, они у него хрустальное. Его когда покупали, они не знали, что они его не перепродадут. Техничный футболист, но за сухожилиями не следит, там какая-то патология. Атлетик Жирона. Атлетик выиграет 3-0. А может и 4. Севилья, там Вицель на карточке, потом этот еще, что они взяли с Манчестера в аренду <coughs> за 30 миллионов, тоже на карточке. Там играть никому. Все деньги на Атлетик. Кто играет экспрессом, и те проиграют. Я говорю, вот я просто для себя экспериментировал. Я из 3 гривен мог выиграть на Австралию Оупен, поднять коэффициент 2000 чтобы вы понимали про мой уровень. Но ставки это зло. Если нельзя вообще ставить. Но если когда-то хотите там просто для азарта один раз в жизни, то только ординар. Ну, ставки это зло, сразу говорю. И это болезнь. Севилья, Вилья Реал. Ну, битва будет, ничья. Леванте, Реал, Мадрид. Реал Мадрид 2.0. А что делать? Так, Лига Европы завтра. Митюган Штурм. А... Я думаю, Митюган выиграет 2-1. Паук Макаби. Паук. Надеюсь. Ну, Макаби вредные такие игру навяжут. Минимальная победа может 2-1. Мальма у Дагорес, но ну, я думаю, Мальма виграє. ну буде важка гра. Брага Феенор. Там хотя Девичевича в Карпати, там мне кажется, это левый. Он, он Пантавило. Я его называю Бейсболка с бусами. Да. Он это выучит: Украина по Надусе, Днепро чемпион. Ну, он погремуха. Тренер это Винсент Дель Боско. От него надо отталкивать. Его не видно, не слышно, но он все выигрывает. Он знает, как правильно чуваку сказать спокойно два слова. Он никогда не орет на бровке. И он знает, каких людей подобрать себе в команду, которые в понимании. Брага Фейнорд. Ну, интересная игра будет. Я думаю, Браге будет тяжело. Ничья, либо может даже Фейнорд победит. Реал Бетис Форест. О. Зина, Зина. Побитва битва будет, будет, ближе ничья. Их тут много матчей. Сейчас. Фрайбург База. Ну, будет битва. Я думаю, Фрайбург победит 2-0. Динамо Загреб в Будет битва. Ближе ничья. Хотя фейнер может и выиграть на выезде. Ну, Загребцы они всегда игру навязывают свою, но у Фенера сильный состав. Сверна Звезда Селтик. Ну, будет битва, <coughs> ничья ближе. Сверна неплохая по составу, но и Селтик тоже может игру навязать. Это Динамо Япония. Ницца Рома. О, буду смотреть. Ну, Добика не выпустят. Ну, он вообще провалил. да 20 минутка, но я просто разочарован. Я и так его не переварю. Ну, это просто дичь. Он вообще не понимает, что ему надо делать. Там же ума нет. только вырос и все. Раскрученный, высосанный из пальца. И, кстати, все туры, да сейчас смотрю, массовая обрезка шестой зоны. У футболі, футболе, масло. Чудаки, Ось йому вратаря отыграют ему, то все. І кры. И через центральних защитников. Вони косариві. Вони на пасек єдиниці. І багато обрізок. Багато. Хто виходить через этот білдап тому кранты. Eagles проти ФКСБ? Та да, я думаю, ФКСБ рванет на выезде. Ліль Бран, Ліль виграє 2-0. Ференсвараш, Виктория. Пельзен, Ференсвараш, 2-1. Ред Бул Порту. Та Порту может выиграть на выезде. Штутгарт Сельта. Ну, будет битва. Будет битва, ничья. Утрех, Леон. Да, утро сейчас неплохой. Будет битва. Ближе ничья. Рейнджерс Генг будет битва ближе ничья. А Вилла Болония будет битва ничья. Яны Бой ничья. Ну а так, в принципе, все. Всем хорошего дня. Верим в лучшее.